Это у нас Серпухов. Был старый колодец. Нет, Старый. Костерева. Ой, Костерева, да, извините. Костерева. Старый колодец. Неважно. Пришлось переделывать все, углублять. Получилось на 4 кольца. А где старый декадр тоже есть? Есть, да. Помочь? Да, да. О, тугенько. Ну, хорошо, что тут так углубили мы его. Сейчас где-то 2,5 кольца воды стало. Было полкольца. Все вроде замазать, заделали. Вот хозяева. Просто хотел спросить, как поработали мы у вас? Отлично. Молодцы. Да. Всё Мы хорошо? рады. Будем с водой. Молодцы, А то работали замучились. Да. Вот. Не так, как пришли, Не ушли, постирать, наследили. не помыться. Да. Экономия сплошная. А тут Миша, ну о чем ты говоришь? Ну да. Ну, в общем, все нормально. Ребята работали, не лоботрясничали, ничего. Да. Молодцы. бригада хорошо поработала. Отлично. Ну, Вода всё. есть. Ага, спасибо.